Всем привет! По вашим многочисленным просьбам я сегодня вам покажу укладку. Укладка будет проводиться на кудрявые волосы, как видите, у нас такая база. Будем делать объемную укладку, выпрямление с помощью брашинга. На фене, как видите, я вам показала кнопки, какими мы с вами будем пользоваться. На каждом фене есть кнопки горячего, холодного и теплого воздуха. В прикорневой зоне мы с вами работаем исключительно на теплом воздухе, для того, чтобы не травмировать кожу головы. По всей длине, так как волос у нас с вами кудрявый, вот видите, я переключила воздух на более горячий. Почему? Потому что кудрявые волосы, как вы знаете, нам надо разгладить чешуйки и создать как бы такой вот блеск. Да? Блеск мы можем с вами создать только в одном случае, если мы пригладим чешуйки и охладим. И в этом состоянии тогда у нас с вами останется волос гладкий и блестящий. Перед тем, как начать укладку, мы с вами помыли обязательно девушке волосы. Дальше мы с вами нанесли термозащиту. После этого мы предварительно высушили волосы, но не на 100%, а где-то оставляете процентов 20 влажности. В основном высушиваете в прикорневой зоне. Дальше следующий момент – это вот разделение по зонам. Да, это очень удобно, это облегчает работу, убыстряет ее. Вам не надо выключать фен для того, чтобы отделить себе новую зону. Вы каждый раз одной рукой просто снимаете зажим и дальше продолжаете работать, не выключая фен, что, естественно, очень убыстряет процесс укладки. Главное условие при работе с брашингом: вы должны постоянно прокручивать расческу. Видите, я это делаю. Волос у вас должен лечь в пазы между ворсинками вашего брашинга. Только в этом случае у вас не будет заломов, будет гладкая такая текстура волоса. Если вы будете зависать где-то, да, будете не прокручивать, если у вас неровно ляжет волос между щетинками брашинга, то у вас получится некрасивый такой жеванный эффект, чего, естественно, нам просто нельзя это делать. Почему я использую брашинг? У моей девушки достаточно нежный волос, травмированный, перенесенные болезни, как вы понимаете, не все идеальны, да, и поэтому мы решили не использовать утюги. Мы с ней таким образом как бы немного щадим, потому что утюг все-таки более высокая температура, чем фен. Феном я контролирую, я не задерживаюсь ни на одной просто детали. И, значит, смотрите, мы когда с вами делаем брашинг, обязательно используем брашинг, мы с вами обязательно должны укладывать волос так, чтобы он у вас лег в нужном направлении. Вы когда подсушите, вы увидите, в каком направлении он ложится. Так вот, брашинг вы должны направлять против роста того, как он укладывается. Также и в прикорневой зоне. Вы, когда начнете сушить волос, вы увидите, в какую сторону он направлен. И расчесочкой вы направляете против роста. Значит, обязательное условие: не делайте заломы. Я использую в прикорневой зоне рыбью кость, да, либо скелетную расческу, как ее называют. И обязательно вы направление давайте расческой нужное, то есть обязательно против роста поднимаете. И еще самое главное: когда вы приподнимаете от корня волос, вы не задерживаетесь, вы немного протягиваете по длине этой скелетной расческой, для того, чтобы, опять же, не было залома. Вот здесь я вам показываю, как я выбираю прядь для брашинга. То есть у вас должна быть прядь не меньше, вернее, не больше, чем диаметр брашинга, не шире, чем длина брашинга. И вот здесь я сейчас вам покажу, что мы, когда с вами сушим, то вы обязательно должны приподнимать брашинг выше пробора.
Когда вы переходите к следующей пряди, вы должны взять маленький кусочек предыдущей пряди, которую вы уже вытянули, уложили. Это для того, чтобы у вас не было пробелов и у вас волосы переходили плавно из одной пряди в другую. Это тоже обязательное условие, иначе у вас будет просто некрасивое разделение по локонам, открытый будет корень. Поэтому все делайте мягко, плавно переходите. Вот видите, я тут беру часть из пряди, которую я уже сделала, и перехожу на следующую прядь. После того, как вы сделали прикорневой объем, вы хорошо высушиваете прядь брашингом по всей длине. Дальше вы ее хорошо прогреваете. И если вы обратили внимание, как я работаю феном, я переворачиваю фен задней стороной, там оттуда дует холодный воздух. Я не использую кнопку холодного воздуха, потому что это дополнительная работа другой группы мышц. Мне проще перевернуть фен. И охлаждаю я задней, то есть тыльной стороной фена. Это так же, как вы будете использовать кнопку холодного воздуха. Это абсолютно без разницы. Делайте, как вам удобно. И еще следующий у меня такая моя привычка. Я не использую хвостик. В каждом брашинге сейчас делаю дополнительный хвостик. Если вам удобнее его использовать, вообще никаких проблем. Я использую мизинца, и у меня ногти, я как всем говорю, почему я имею длинные ногти, это мой дополнительный инструмент. Если вы возьмете брашинг меньшего размера, то у вас можно создать будет локон, который будет не хуже локона, который вы будете создавать утюгами. Он достаточно будет объемный и пушистый. Так что вы выбираете сами. Вот в следующую я вам показываю зону. И также, видите, я направляю прикорневую вот эту зону против роста, когда я поднимаю. Обязательно против роста. И продвигаю расческу, когда я сушу. Обязательно приподнимаю ее выше пробора, который вы сделали. Это условие дает объем прикорневой. Это обязательно делайте, не забывайте. Расческу двигаем по пряди, не стоим на месте, иначе будет залом. Если взять брашинг большего диаметра, то все зависит на самом деле от структуры волоса вашего клиента. У моей девушки брашинг большего диаметра меньше вытягивает. То есть, естественно, она получается более пушистой. Поэтому для нее я беру средний. И вы увидите, что в теменной зоне у меня идет даже более маленький диаметр брашинга, потому что волос короче. Поэтому вы просто используете, попробуйте и тот, и вы посмотрите, какой результат вам больше нравится. Напоминаю вам, не забывайте обязательные условия, это переключайте кнопку воздуха. Еще раз напомню, прикорневая зона – это теплый воздух, длина – это у нас с вами горячий воздух. Прядь отпускаете после полного охлаждения. Еще раз смотрите, видите, как я делаю? Нагреваю прядь, охлаждаю прядь и вытягиваю ее, распрямляю. Видите? Нагреваю, охлаждаю, выпрямляю, кладу в нужном направлении. На следующую прядь перехожу. Вот здесь вот отлично видно, как я беру соседнюю прядь. То есть ту, которую я уже сделала. И здесь, видите, у меня меняется направление брашинга. Волосы у меня у девушки ложится чуть-чуть назад, поэтому против роста, видите, я расческу изменила направление, я чуть-чуть вперед ее направляю. Для того, чтобы волос лег туда, куда мне надо. Опять же, нагреваем, поднимаем расческу выше пробора нижнего и направляем. Волос у лица у моей девушки более кудрявый, более капризный, более тонкий, поэтому здесь прорабатывайте не очень большими зонами. Видите, я положила одну зону, и дальше вы уже соединяете еще большим общим захватом всю боковую зону, для того, чтобы у нас все-таки красиво смотрелись волосы. И также мы делаем с противоположной стороны.
Здесь уже хорошо видно, как работает у меня брашинг. Я его не параллельно полу держу, а именно направляю против роста волос своей клиентки. Переходим с вами на теменную зону. Здесь вы обязательно смотрите и обсуждаете с клиенткой, на какую сторону она носит пробор, и смотрите через зеркало, чтобы ей шло. Создаем опять же прикорневой объем. Видите, скелетной расческой я протягиваю и создаю объем. То есть опять же я приподнимаю от корня волос. Для создания прикорневого объема, как видите, я использую две техники. Одна – это когда я дую снизу под скелетную расческу. Вот это вторая, когда я дую сверху. Вы можете использовать и ту, и ту. Главное условие, чтобы вы не оставляли залома. И если вы обратили внимание, то я обязательно смотрю на зеркало, как моей клиентке больше пойдет укладка, на какую сторону, посередине пробор, слева, справа. То есть обязательно смотрите через зеркало. Потому что через зеркало мы только можем четко определить гармоничность укладки. Ну и вот, как я говорила, я взяла брашинг меньшего диаметра для того, чтобы получше отгладить. И здесь у меня зона более короткая. Вот если вы посмотрите на прядь, которую я подтягиваю, увидите, у моей девушки очень разная длина волос по всей длине пряди. От корня просто очень пушистые, а на концах совсем тоненькие. Поэтому, чтобы получился более гладкий, более равномерный эффект, брашинг я беру поменьше, потому что он более четко и лучше отглаживает. В теменной зоне, в зоне у лица вы работаете особенно аккуратно. Не берите большие пряди, работайте маленькими прядями. Почему? Потому что также могут быть вихры, волос может расти неправильно, ложиться не в том направлении. Если вы высушите большую прядь, то переуложить ее будет уже очень сложно. Работайте маленькими блоками. Видите, я работаю маленькими. И все время соединяйте прядь сделанную и новую прядь для того, чтобы у вас все плавно переходило. Особенно если у вас проблематичные волосы, это естественно все сразу будет бросаться. Будьте очень осторожными и внимательными к теменной зоне. Направление брашинга меняйте, как я вам уже говорила, в зависимости от роста волос. Вы можете пользоваться им и вперед, и назад, то есть в любую сторону, лишь бы у вас волосы красивые, хорошо легли. На этом я с вами буду прощаться. Я всем желаю хорошего дня. Жду вас на обучение. И спасибо вам за то, что вы меня смотрите. Всех люблю. Пока!